помнишь, Алёша, дороги смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав, как детей от дождя, к груди, как слезы они вытирали украдко, как вслед нам шептали: «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как старь повелось на Великой Руси. Слезами измеренный чаще, чем верстами, шел тракт на пригорках, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась. Как будто за каждой русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся, зов Бога неверующих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенской дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезою и с песнью женскую впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алёша, изба под Борисовым, по мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в солопчике плисовом, весь в белом, как насмерть одетый старик? Но что им сказать, чем утешить могли мы их? Но горе поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: «Родимые, покуда идите, мы вас подождем. Мы вас подождем, — говорили нам пажити, — мы вас подождем, — говорили леса. Ты знаешь, Алёша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русским обычаям только пожарище на русской земле раскидав позади, на наших глазах умирали товарищи, по-русски рубаху рванув на груди. Нас пули с тобою пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть мне завещано, что русская мать нас на свет родила, что в бой провожая нас, русская женщина по-русски три раза меня обняла.